안녕하십니까. Здравствуйте. 우리가 이제 마태복음 안에서 하나님과 더 마음이 깊어질 수 있는 게 너무 감사합니다. Я очень благодарен за то, что через Евангелие от Матфея мы можем приблизиться душой к Богу. 마태복음이라고 하는 책은 신비한 능력을 가지고 있어서 Книга Евангелия от Матфея имеет удивительную силу, 여러분들이 열심으로 주를 섬기려고 하지 않아도 поэтому даже если вы не хотите усердно служить Богу, 여러분 어떤 각오나 결심을 하지 않아도 или 여러분 даже- 속에 마음을 일으키는 일을 하는 것이 마태복음입니다. но даже если вы не будете принимать твердое решение служить Богу, Евангелие от Матфея будет само создавать такую душу у вас. 특히 여러분이 기억해야 할 그 마태복음은 유대인의 왕으로 예수님을 표현했기 때문에 Особенно Евангелие от Матфея описало Иисуса как иудейского царя. 마태복음 안에는 말씀이 여러분 마음에 왕노릇을 할 겁니다. Поэтому слово Евангелия от Матфея даст, чтобы ваша душа был царь. 여러분들이 정말 마태복음을 읽으면 느낄 수 있는 것이 뭐냐 하면은 И что вы сможете почувствовать, читая книгу Евангелия от Матфея? 옛날에 내가 내 욕망대로 내 생각대로 살았을 때 하고 Так, когда я жил по своим желаниям, по своим прихотям, 우리가 그 우리의 삶을 살았을 때하고 비교가 안 되죠. именно та жизнь, которую мы сами вели, невозможно сравнить. 여러분 마태복음을 읽으면 여러분들 신앙을 하면 할수록 느껴지는 게 내가 내 생각을 따라 일하면 잘 될 것 같고 선하게 될 것 같고 돈도 잘 벌 것 같고 그런 것들이 얼마나 무익한 것인 걸 알게 되는 것입니다. Читая Евангелие от Матфея, вы сможете понять, насколько было глупо о том, что когда вы планировали свою жизнь, когда вы хотели зарабатывать много денег. 마태복음은 예수님을 유대인의 왕으로 표현했는데 Евангелие от Матфея описало Иисуса как иудейского царя. 여러분들이 마태복음을 더 가까이 대하고 가까이 대할수록 마태복음 안에 있는 마음들이 나타나 내 마음을 주관해주고 끌어가는 걸 느끼게 될 것입니다. Чем глубже вы будете входить в Евангелие от Матфея, вы почувствуете, что слово, написанное в этой книге, будут вести вашу душу. 사실 우리는 이런 신앙을 갖기 전에 우리는 아무것도 모르면서도 내가 잘난 줄 내 생각을 따라 살았습니다. Да, прежде чем узнать это глубокое слово, мы думали, что мы сами хорошие, поэтому нам можно вести самим жизнь 그리고 нашу. 내 생각을 끌어가는 어떤 힘을 저희들이 느꼈죠. И мы могли почувствовать, что есть какая-то сила, которая ведет наши мысли. 우리가 아무 생각 없이 내 생각 끌어가는 그 힘에 끌려가다 보면 내가 악을 범하고 망하는 길로 들어가면 느낄 수 있습니다. Но когда мы просто следовали за этими мыслями, то могли почувствовать, что я оказываюсь во грехе. 그래서 내 생각을 끌어가는 그 생각이 악한 마귀라는 것도 발견하게 되고요. И тогда мы могли обнаружить, что наши мысли — это есть дьявол. 그래서 이제 마태복음 안에 있는 말씀이 와서 내 마음을 주관할 때 내 마음이 복되고 영광스러워져 가는 걸 우리가 경험하게 됩니다. И мы смогли испытать то, что когда Слово Евангелия от Матфея попадает в наша душа начинает вести Слово. 그래서 우리가 그분을 믿게 되고요. И потом мы поверили в Него. 그분이 이제 우리의 주가 되셔서 우리 마음을 평강으로 은혜로 우리 마음을 이끌어가는 걸 느끼게 됩니다. И Иисус становится Господином нашей души и начинает вести в милости, в благословении. 오늘은 우리가 마태복음 제26장 17절 말씀부터 읽는데요. Сегодня мы будем читать 26 главу Евангелия от Матфея, 17 стих. 무교절 첫날 제자들이 예수께 나와서 가로되 유월절 잡수고 우리가 어디서 예비하기를 원하시나이까 가라사대 성한 아무 사람에게 이르러 선생님 말씀은 내 때가 가까워서 내 제자들과 함께 유월절을 내 집에 지키겠다 하시더라 하라 하시는데 제자들이 예수의 시키신 대로 가 유월절을 예비하였더라. 여기까지 읽었습니다. Да. А в первый же день опресночной приступили ученики к Иисусу и сказали ему: «Где велишь нам приготовить тебе Пасху?» Он сказал: «Пойдите в город к такому-то и скажите ему: Учитель говорит, время мое близко, у тебя совершу Пасху с учениками моими». Ученики сделали, как повелел им Иисус, и приготовили Пасху. 그래 이 성경을 읽어보면 예수님께서는 유월절 최후의 만찬을 가지 유월절 드실 만한 방이 없었습니다. Читая это слово, мы можем понять, что у Иисуса не было комнаты, где он мог провести последнюю вечерю, Пасху. 이야기했습니다. 예수님이 이 세상에 태어날 때 마구간에 태어나셨고 А как мы говорили, Иисус, когда родился на земле, он родился в хлеву. 돈을 한 푼도 가진 것이 없이 세상을 사셨습니다. И он жил в этом мире, совсем не имея денег. 그리고 이제 마지막에 최후의 만찬을 가질 만한 방이 없었습니다. И в конце даже не было комнаты, где он мог провести последнюю вечерю. 마지막에 무덤도 정말 사흘 동안 빌려셨지.
Даже не было того места, где можно было его похоронить, поэтому он арендовал на 3 дня. 예수님은 세상에 계실 때 인간적 많은 걸 갖지 않았습니다. Знаете, Иисус, живя в мире, он немного материального имел. 제가 예수님을 반기면 저도 예수님처럼 살고 싶었습니다. Я тоже хотел жить как Иисус. 그 뒤에 우리가 시몬 베드로를 보면은 베드로가 성전 미문 올라갈 때 뭐라고 말했습니까? Потом, когда Симон Петр шел в храм, что он говорит? 은과 금은 내게 없고 내게 있는 건 내게 줘. 나사렛 예수 이름으로 걸으라고 말했습니다. Он сказал, серебра и золота нет у меня, но то, что имею, даю тебе именем Иисуса Христа Назарета, встань и ходи. 시몬도 아무것도 가진 게 없었고 그 안에 나사렛 예수 그리스도 이름을 가지고 있습니다. У Симона Петра тоже не было ничего, кроме имени Иисуса Христа. 우리가 재밌는 것은 우리는 정말 예수님을 알기 전에 이제 내 자신의 세상에 돈이나 권력이나 뭐 이런 걸로 우리가 사는데 익숙해졌습니다. Знаете, прежде чем узнать Иисуса, мы привыкли жить деньгами или властью. 지금 뭘 하든지가 돈이 없으나 그런 게 없으면 아무것도 못하고 힘이 없고 기가 죽고 그렇게 살았습니다. Мы жили так, что если у нас нет денег или подобного, тогда мы сразу сдаемся и очень слабые. 그래서 사회 목회를 하는 것도 이제 그런 식으로 늘 목회를 하려고 했습니다. И таким же образом мы хотели вести наше служение. 내가 사람들을 잘 이끌어야 하고 Я должен хорошо вести людей. 또 형제 자매들이 주님 안에 점점 많아져야 하고 Братьев и сестер должно быть больше и больше в Господе. 아, 저 사람을 이루시면 잘하겠네. 그런 이제 인간적인 수단으로 했었습니다. Какими-то человеческими способами мы хотели вести церковь. 그래서 제가 일하는데 꼭 돈이 필요했고 뭐 물건이 필요했고 사람들이 필요했습니다. Поэтому, когда я что-то хотел делать, мне нужны были деньги, материальные вещи, люди. 그래서 내가 이제 돈을 가지고 일을 하면서 교회 일을 해왔습니다. И я, используя деньги, вел церковь. 근데 돈으로 하는 것이죠. Но эта работа идет через деньги. 예수님은 그런 엄청난 인류를 구원한 그 일을 하시면서 돈으로 가지고 일하지 않는 걸 봤어요. Но я увидел, что Иисус, спасая все человечество, Он не использовал деньги. 이제 그러면 저도 예수님을 닮아서 내가 돈으로 하는 삶보다도 인간적으로 하는 삶보다도 하나님으로 말미암아하는 삶들을 점점 하나님 나에게 가르쳐 주셨습니다. И Господь Бог со временем, Он меня начал учить такому миру, в котором ни деньгами, ни человеческим способом все решается. 하나님 나에게 돈을 어떻게 써야 하는 것도 가르쳐 И также 주시고 Бог показал, как нужно использовать деньги. 내가 돈에 매이지 않아야 하는 것도 가르쳐 주시고 И Бог научил, чтобы я больше не зависел от денег. 어떻게 돈을 쓸 때 하나님 영광이 되어 복된 그런 것도 많이 가르쳐 주셨습니다. И также Он много научил, как надо использовать деньги, чтобы это было к славу Божьему. 그런 일들은 성경에 별로 깊이 나타나 있지 않는 것 같지만 Да, казалось бы, что об этом в Библии подробно не написано. 우리 최후의 만찬을 가졌는데 방이 없습니다. Смотрите, в последний вечер нет комнаты. 호텔 하나 빌리면 안 돼. Разве нельзя снять гостиницу? 그 12명이 모여서 예수 13명이 모여서 우리가 만찬하러 가지는데 Да, 12 учеников и с Иисусом, их 13, надо провести последний 몇 вечер. 시간이면 되는데 Всего лишь несколько часов понадобится 그런 времени. 장소도 없었습니다. Но даже такого места не было у них. 그 예수님께서 이제 그 하나님의 은혜로 그 어떤 사람이 방을 빌려 거기서 이제 최후 만찬을 가질 수가 있었습니다. Но Иисус получил милость Господа Бога, и через какого-то человека он приобрел комнату, чтобы провести последний 그러니까 вечер. 이제 예수님과 생각, 우리의 생각이 전혀 다르다는 거죠. Наши мысли и мысли Иисуса полностью отличаются. 만일에 내가 이 서울 대전도 집회는 하나님의 뜻이라면 Например, если этот библейский семинар, который я буду проводить, это воля 그러면 Бога, 하나님께서 이 집회를 하게 하지 않겠느냐. тогда разве не Бог позволит нам провести этот 내가 семинар? 얼마 전에 깜짝 놀란 사실 하나 발견한 것은 Что я удивительного недавно узнал? 내가 지난 50여 년 동안 병들 때도 있고 몸이 아파서 누워 있을 때도 있었는데 Да, на протяжении 50 лет последних я болел, иногда порой мне было тяжело. 내가 집회를 몸이 불편해 못 간 적이 한 번도 없었던 것을 알았습니다. Но я понял, что ни разу не было, чтобы я пропустил семинар из-за того, что я был болен. 거의 이제 매주마다 집회를 하다시피 했는데 Почти каждую неделю я проводил библейские 내가 семинары. 가만히 생각해 보니까 꼭 몸이 안 좋았을 때는 그 집회가 없을 때였고 Но каждый раз, когда я болел, это было тогда, когда не было семинара. 내가 1년에 수십 회 집회를 하는데 한 번도 몸이 불편해가 집회를 참석하지 못한 적이 없음을 알았습니다. Да, каждый год десяток библейских семинаров я провожу, и ни разу не было, чтобы из-за здоровья я не смог провести библейский семинар. 제가 어떨 때는 집회로 가야 하는데 강사로 가야 하는데 여비가 없어서 어떻게 할 줄 몰라 기도할 때가 참 많았습니다. Да, было много времени, когда я молился из-за того, что не было средств, чтобы поехать до места, где проходит библейский 이제 семинар. 그런 인간적인 면으로 부족한 부분들이 참 많았지만 Да, с человеческой точки зрения очень много было недостатков. 문제는 내 안에
안에 예수님이 살아 계셨습니다. Но внутри меня жил Господь Бог. 내 안에 있는 예수님은 크고 작은 많은 일들을 행한 경험을 가지신 분이기 때문에 Иисус имеет очень много опыта, маленького, большого. 내가 지금 가진 게 아무것도 없어도 예수님이 하신 모든 게 잘 되겠다는 그런 마음을 갖게 됐습니다. Поэтому даже если у меня ничего нет, я понял, что через Иисуса я все смогу приобрести. 그래서 내 사는 삶이 예수님의 삶으로 점점 닮아져 가는 걸 볼 수가 있습니다. И потом я увидел, что моя жизнь постепенно становится схожей на жизнь Иисуса. 실제로 하는 것은 사람들이 움직이는 것처럼 보이지만 Да, внешне кажется, что люди что-то делают. 사람이 일하는 게 아니었습니다. Но на самом деле не люди работали. 일을 하는 것이었습니다. Да, они совершали какое-то действие. 예수님은 우리 속에 제일 먼저 무슨 일을 하느냐 하면은 Но в первую очередь, что делает Иисус в нас? 우리 일해서 많은 돈을 주고 형편을 주고 모든 환경을 그렇게 하는 게 아니고 Да, Иисус не дает нам какие-то деньги или положения, или условия, что мы могли провести 예수님은 что-то. 우리 마음 안에서 일을 할 수 있는 마음과 믿음을 만들어 주는 것입니다. А Иисус создает душу и веру, чтобы мы могли работать. 그래서 내가 마태복음을 읽으면 읽을수록 И поэтому, чем больше я читаю Евангелие от Матфея, 옛날에 내 같지 않은 새로운 마음들이 내 마음 안에 만들어지는 걸 봅니다. я могу увидеть, что та душа, которая раньше у меня не было, появляется в моей душе. 내가 생각하면 너무너무 그게 감사하죠. И за это, конечно же, я очень благодарен Богу. 하나님을 찬양할 수밖에 없는 일들이 너무 많습니다. И я за многое могу прославлять Господа. 그래서 저는 제가 그런 집회를 할 때 하나님이 우리 속에 나타나 사람의 마음을 바꾸고 은혜를 내리는 걸 볼 수가 있습니다. Я мог увидеть, что каждый раз, когда я что-то готовил, Господь Бог миловал и давал людей и помогал. 사람들은 우리 자신이 어떤 존재가 굉장히 중요하게 생각하는데 Люди думают, что их личность это очень важно, 우리 존재는 아무런 가치가 없습니다. но наша сущность не имеет никакой цены. 만일에 여러분 가치가 있다면 그 사람 마음에다 하나님을 담은 사람 Да, тот человек, который имеет душу Бога, только такой 그 человек имеет 사람 цену. 마음 안에 하나님이 살아서 일할 수 있는 사람 Тот человек, у которого Бог может жить в душе и действовать. 하나님의 마음이 그 안에 있고 하나님 말을 할 수 있는 사람 Тот человек, который имеет в душе Бога и говорит слово Бога. 만약 그 사람이 입을 가지고 있는데 Если у такого человека есть Бог, 그 사람 다리 병신이면 어떠며 какая разница, даже если он будет хромым? 돈이 없으면 어떠며 Или если у него не будет денег? 정말 지혜가 없으면 어떻습니까? Даже если у него если не будет мудрости, какая разница? 아무 문제가 안 된다는 거예요. Это не проблема. 왜냐하면 하나님은 입으로 말씀을 하시는데 Потому что Бог говорит через уста. 얼굴이 못생겨도 Даже если некрасивое лицо, 정말 몸이 좋지 않아도 или может тело нехорошее, 돈이 없어도 даже если нет денег, 그 마음 안에 하나님이 계시고 но если в душе есть Бог у него, 하나님이 그 입술을 통해 일할 수 있다면 если Бог через его уста может 바로 действовать, 그 사람이면 하나님이 쓸 수 있는 사람입니다. да такой человек Бог может 근데 использовать. 참 많은 사람들의 마음을 이렇게 엑스레이 같은 찍어볼 수 없지만 Конечно, мы не можем снять рентген нашей души, 사람들의 마음을 자꾸 더듬어 사람 마음에는 그런 게 아닌 인간적인 것들로 마음이 가득 차 있는 경우 너무 많습니다. но если мы посмотрим души людей, тогда мы сможем увидеть, что очень много человеческого есть в сердцах 사람 людей. 마음에 육신적인 걸로 가득 차 있는 마음들이 너무 많고 Очень много плотского есть у человека в 사람 душе. 마음 안에 정말 욕망이나 그런 것들로 가득 차 있는 마음들이 많습니다. И мы можем увидеть, что свои прихоти, свои желания наполняют их душу. 이제 예수님께서는 제자들께 뭘 가르치셨습니까? Чему учеников учил Иисус? 예수님 이제 지금 최후 만찬이 하시고 이제 잡히셔서 십자가에 못 박혀 죽으시고 이제 제자들을 떠나야 할 시간이 가까웠어요. Смотрите, приблизилось время провести последний вечер, и потом, чтобы его схватили и распяли на кресте, и уйти от учеников. 내가 이제 이 세상을 떠나는데 Да я скоро ухожу из этого мира. 베드로야 너는 내 가진 다 5만 불 가지고 좀 앞으로 잘 해봐라. Так, Петр, это все, что у меня есть. Вот тебе 50 тысяч долларов, сделай все, что хочешь. 내가 지금까지 뭐 누가 병 고쳐 남겨준 돈이 있어 한 3만 불 있는데 Или, например, я вылечил какого-то больного, и у меня есть 30 тысяч долларов. 이거 적지만 이거 가지고 복음 일을 해봐라. Хотя небольшая сумма, но вот этими деньгами занимайтесь делами 주님 Евангелия. 그렇게 하시지 않았습니다. Христос не так поступил. 그래도 우리는 복음을 잘 돈이 있어야 한다고 생각하고 Но мы все равно думаем, что когда передаем Евангелие, нам нужны 그래도 우리는 деньги. 복음을 잘 어떤 걸 갖추어야 한다고 생각을 합니다. Мы думаем, что у нас должны быть какие-то условия, чтобы мы занимались делами Евангелия. 주님은 성실하게 그 일을 하면서 최후 만찬을 갖고 싶었어요. Но Иисус, занимаясь делами Евангелия, Он хотел провести последние вечери. 주님은 아직까지 제자들의 마음이 예수의 마음에 다다르지 못했기 때문에 Поскольку души учеников, они не достигли души Иисуса. 예수님 당신 안에 있는 그 마음을 제자들에게 다 풀어 넣어주고 싶었어요. Поэтому свою душу, которую
имел Иисус, хотел полностью передать ученикам. 그 최후의 만찬석에서 식사를 하면 예수님 제자들의 그 마음을 전하고 싶어요. И в последней вечере он хотел поделиться своей душой с учениками. 그런데 어디다 만찬석을 정해야 할 것인가? Но как нужно найти то место, где будет 우린 방이 проводиться? 없는데. У нас же нет комнаты. 예수님께서 말씀하셨습니다. Иисус сказал, 성한 아무에게 가서 저 만찬석살 좀 달라고 선생님 달란다고 이 얘기를 하라고 그랬어요. да, сказал, идите к такому-то и скажите, что нужно провести Пасху. 다른 복음에는 어떤 물동이라고 하는 여자를 말, 그 여자를 따라가서 그 집 주인에게 얘기하라고 그랬어요. В другой книге Евангелия написано о том, что надо следовать за женщиной, которая несет кувшин с водою. 다행히 그 집 주인이 집을 만찬할 수 있는 방을 빌려줬어요. И, к счастью, этот хозяин дома разрешил им провести вечери. 이제 예수님께서는 그 방에서 제자들과 함께 음식을 더했습니다. И в этой комнате Иисус, он кушал вместе с учениками. 이제 떡을 찢어서 나누어서 제자들이 주고 먹게 했어요. Он разделил хлеб и раздал ученикам. 이건 너희들을 위하여 죄를 위하여 내 몸이라고 이야기를 했어요. И он сказал, что это есть тело мое, отдаваемое ради вас. 그 잔을 따라서 나누라고 그랬어요. И потом он набрал вино и раздал всем. 이건 너희를 위해 흘린 피 나의 피라고 말했습니다. И сказал, это есть моя кровь, проливаемая за вас. 그러면 주님께 최후 만찬에서 주님께서 이제 다시 제자들을 만나 이런 시간을 갖기 어려운데 마지막 시간을 갖고 있는 거예요. Да, больше у Иисуса не будет возможности встретиться с Иисусом, поэтому он провел последние вечери с ними. 그동안에 제자들 이제 십자가에 못 박혀 죽으시면 만나기 어렵고 Потому что после распятия на кресте трудно будет с учениками встретиться. 주님께서 부활하셔도 이제 제자들을 만날 시간 그래 많지 않았습니다. И даже когда он воскресит, у него не будет много времени быть вместе с учениками. 이제 그 최후의 만찬을 통해 주님께 제자들 정말 마음에 하고 싶은 생각을 넣어줬어요. И через последние вечери Иисус сказал все, что было у него на душе. 이제 제자들은 주의 말씀을 마음에 받아들였습니다. И ученики приняли слово Иисуса в свою душу. 근데 정말 우리가 아는 것은 제자들이 마음에 받아들였다 해도 얼마나 받아들였습니다. Но даже если ученики приняли душу Иисуса, сколько они смогли принять? 여기서 예수님 십자가에 못 박히실 것을 얘기했습니다. Здесь Иисус сказал о том, что он будет распят на 그래서 кресте. 제자들은 완전 만찬을 가지면서 예수의 마음을 가진 거죠. Во время последней вечери ученики начали приобретать душу Иисуса понемногу. 여러분은 예수님이 그 최후 만찬 자리에 참석하지 못했죠. Смотрите, вы не смогли участвовать в этом последнем вечере. 여러분은 예수님과 떡을 먹어보지 못했죠. Вы же не ели хлеб вместе с Иисусом. 여러분 예수님께 포도주를 마시지 못했을 거예요. Вы же, наверное, не пили вино с Иисусом вместе. 그러나 여러분 분명히 하나 알아야 하는 것은 Но что вы должны точно знать? 예수님께서 그 제자들에게 당신의 마음을 넣어주기를 원하셨던 것처럼 Как Иисус хотел вложить свою душу ученикам, 오늘도 하나님은 예수님은 여러분과 만찬석에 앉게 되기를 원합니다. также и сегодня Иисус хочет вместе с вами сесть в вечере. 정말 여러분 단둘이 예수님과 만찬석에 앉아서 Один на один, чтобы мы сели с Иисусом. 예수님께서 우리에게 주시고 싶어하는 것이 참 많기 때문에 У Иисуса есть очень много того, что Он хочет нам дать. 어떻게 우리가 육신의 소욕에서 벗어나서 하나님의 성령의 이끌림을 받을 것인지 Да, как мы должны освободиться от плоти и получить руководство Духа Святого? 어떻게 우리가 믿음으로 달려가 참된 신령한 삶을 살아야 할 것인지 И также, как мы можем освободиться от плоти и идти путем веры. 어떻게 내 속에 있는 육신의 소욕을 이기고 하나님의 말씀을 따라갈 것인지 И также, как мы можем победить желание плоти и исследовать за Словом Бога. 하나님은 예수님은 우리에게 제자들의 최후 만찬석에 얘기한 우리에게 이야기를 참 원하십니다. Да, через последний вечер Иисус хочет многое нам также сказать. 근데 참 많은 형제자매들이 예수님하고 조용히 시간을 갖지 않습니다. Но многие братья и сестры не проводят наедине с Иисусом время. 여러분들도 조용히 성경을 펴놓고 Вы тоже порой открываете Библию, 한 장 한 장 성경을 읽어가면서 каждую главу читая за главой. 여기서 예수님 나에게 무슨 말씀을 하시려고 이런 말씀을 하셨을까? Интересно, Иисус почему написал это слово? Что же Он хочет мне передать? 여기서 예수님 마음은 어떤 마음이었고 Какая же была душа у Иисуса в этом 내 моменте? 마음은 어떤 마음인데 И также какая душа у меня сейчас? 예수님께 내 마음, 당신의 마음 내게 넣어줄 원하실까? И какую же душу Иисус хочет вложить мне сейчас? 여러분 이건 그리스도인들의 참 필요한 것들이에요. Это то, что очень нужно христианам. 저는 제가 1976년부터 선교학교를 시작했어요. С 1976 года я открыл миссионерскую школу. 내가 그 선교학교를 시작하면 하나님 앞에
굉장히 감사한 적이 많았습니다. Я был очень благодарен Богу за то, что я смог открыть миссионерскую школу. 물론 이제 전에도 제가 아침에 일어나면 성경도 읽고 기도도 하고 합니다. Да, раньше я также открывал Библию, молился рано утром. 이제 성경학교를 시작하고 난 뒤에 내가 좀 더 일찍 일어나야 했습니다. Но когда начал миссионерскую школу, я должен был еще раньше вставать, чем 내가 일찍 остальные. 일어나 기도도 하고 성경 읽는 시간을 가지고 Надо было раньше вставать, молиться и читать Библию. 아침을 먹으면 거의 이제 선교 학생들하고 오전을 시간을 보냅니다. После завтрака до обеда я проводил время полностью с учениками. 여러분 제가 선교 학생들하고 오전 내 시간을 갖는 동안에 И пока это утро провожу с учениками, 나는 이제 무슨 이야 성경 이야기를 하는 거예요. о чем я говорил? Я говорил слово из 하나님의 Библии. 말씀을 전가하는 Я 거죠. передавал слово Бога. 근데 너무너무 신기한 것은 Но знаете, что удивительно? 내가 성경을 읽고 깨닫는 이야기들을 마음에 정돈해도 금방 잘 잊어집니다. То слово, которое читаю Библию, я понял, да я очень быстро забываю. 그러나 내가 이제 말씀을 깨달은 부분을 형제들에게 이야기하거나 훨씬 더 내 마음에 강하게 남습니다. Но когда я больше и больше рассказываю братьям то, что я понял, тогда оно крепче остается у меня в душе. 그 내 마음이 어떠냐면 Тогда какая у меня душа 어떤 создается? 하나님의 일을 장해 가다가 Да я очень хорошо иду в сторону Бога. 방해되는 많은 절망적인 일들이 내 앞에 생깁니다. И передо мной появляется очень много препятствий для отчаяния. 되겠나? Я думаю, это 안 получится? 되겠나? Или не получится, 그 наверное. 내 마음에 이제 그 계산을 합니다. И тогда в моей душе я начинаю рассчитывать. 내 마음에서 암만 그 문제가 커도 아 이거 잘 되겠다 믿음이 생기면 내 마음이 가벼워집니다. Даже если проблема большая, но если у меня появляется вера о том, что все решается, тогда моя душа становится легкой. 그러나 반대로 내 마음 이건 어렵다 안 될 거다 하면 그때부터 그 내가 마음에 짐이 되죠. Но если в моей душе я думаю, это тяжело, у меня не получится, тогда это становится для меня бременем. 여러분 그런 일들은 내가 한평생 내가 늘 부딪히는 일들이에요. И подобные вещи это то, что я всю жизнь встречаю в моей 근데 내 жизни. 마음에 하나님 말씀이 가득 차 있을 때는 Но когда моя душа наполнена Словом Бога, 하나님 말씀은 예수님이니까 Слово Бога это есть Иисус. 내가 예수님의 마음으로 그 문제를 맞는 겁니다. Я встречаю душой Иисуса эту проблему. 내 안에 예수님이 계시니까 Да, в моей душе есть Иисус. 이게 무슨 문제야? Да, в чем здесь проблема? 내 마음에 참 자유로워지는 것입니다. Да, моя душа становится свободной. 내가 이제 주님과 신앙생활하면서 그렇습니다. Когда я веду духовную жизнь, именно в этом тоже 아, заключается. 나 요즘 성경을 못 읽었어. О, я сегодня в этот раз очень мало читал Библию. 아, 나 요즘 기도를 많이 못했어. Или в этот раз я очень плохо 나 молился. 이거 지혜롭지 않아. Да, я такой не мудрый. 그러면 내가 막 기도하려고 애를 써 성경 읽으려고 애를 씁니다. Я начинаю стараться молиться, стараюсь читать Библию. 그건 뭐가 하냐면 내 의지가 하는 거죠. Но это что делает? Это мое желание 내 делает. 의지로 하는 거하고 영으로는 전혀 다릅니다. Когда я делаю по своей воле и по духу, это очень разные 내가 이제 вещи. 교제라고 내 마음 말씀으로 채워져 Но 있으면 когда я общаюсь с людьми, когда моя душа наполнена Словом, 어려운 문제가 없는 게 있어도 내가 그 안에 말씀이 그걸 다 하는 거 얼마든지 이게 문제가 안 되는 겁니다. даже если есть тяжелая проблема, это не значит, что эта проблема становится для меня проблемой в 여러분, душе. 왜 우리에게 근심스러운 일이 안 일어납니까? Почему бы сомнения у нас не появлялись 여러분, 왜 бы? 우리에게 두려운 일이 안 일어납니까? Почему бы страшные вещи у нас не появлялись? 일어납니다. Они появляются у нас. 일어나도 내 마음에 말씀이 있으면 Но даже если они появляются, но если в моей душе будет Слово, 일어나 내 안에 주님이 있으면 если в моей душе будет Господь Бог, который 우리가 그 действует, 기쁨으로 주 앞에 당하는 거죠. мы с радостью перед Господом можем столкнуться с этими 이스라엘 проблемами. 백성들이 가데스 바네아에 있을 때 Да, когда израильский народ находился в пустыне, 12정탐을 이제 가나안 땅에 보냈어요. они отправили 12 соглядатых в Ханаан. 12정탐들이 전부 다 가나안 땅에 가서 느낀 게 있었습니다. Все 12 соглядатых пошли в Ханаан, и каждый что-то 거기에 почувствовал. 과일이 풍성하고 젖과 꿀이 흐르는 땅이라고 그랬어요. Они говорили, что там есть большие фрукты, и там течет молоко и мед. 여러분 가나안에 젖과 꿀이 흐르는 정말 과일도 있고 풍성한 옥토만 있었습니까? Но действительно ли только было молоко и мед, и фрукты, и хорошая земля там в Ханаане? 아닙니다. 거기에는 젖과 꿀이 흐르는 땅에 항상 아낙 자손이 있습니다. Но там был народ Анак, который жил в Ханаане. 거대한 아낙 자손이 거기 살고 있습니다. Да, род Анак, они были самыми здоровыми людьми. 그럼 이제 우리가 그 가나안 땅에 젖과 점령하러 가기 원하는 마음이 있습니다. И есть душа, которая хочет пойти в Ханаан и захватить эту землю. 젖과 꿀이 흐르는 땅을 우리 갖고 싶습니다. Мы хотим приобрести землю, в котором течет молоко и мед. 아낙 자손 생각 두렵습니다. Но когда мы думаем о роде Анак, так 자, страшно. 거기에 아낙 자손하고 이제 내가 부딪혔을 때, И когда мы с народом Анак встретились, 아 우리가
이제 하나님이 40년 동안 광야길을 걸어서 가나안 땅에 들어가게 하셨는데 Да, Господь Бог сделал, что мы 40 лет прожили в пустыне, потом пришли в Ханаан. 우리가 들어가는 입구에 저 아낙 자손이 있네. И прямо у входа в Ханаан есть народ Анак. 아, 저건 나를 두렵게 하는 거야. Да, и они пугают нас. 여러분 존 버년이 쓴 철로역정이라는 책에 보면 А если мы посмотрим книгу «Путешествие Пилигрима», 그리스도인의 천성을 향해 가는데 он начинает идти в Царство Небесное, 문 입구에 큰 사자가 두 마리가 и у входа были два больших льва. 그 사람들이 뭐 혼비백산 내에 도망갑니다. И люди убегают оттуда. 그래 이제 그리스도인이 이제 그 천성을 향해 가다가 И Пилигрим, он идет к этому. 그쪽에서 막 달려온 사람을 만납니다. Он встречает человека, который убегает 아, оттуда. 왜 그러냐고. Спрашивает, почему вы убегаете? 아이고 큰일 났다고. Ой, беда, беда. 우리가 사자 밥 될 뻔했다고. Нас сейчас, мы не стали едой для льва. 저 천성문 앞에 큰 사자가 두 마리 Да, 있는데 перед входом стоят два больших льва. 내가 사자를 먼저 봐 다행이지. Хорошо, что я раньше увидел льва. 사자가 먼저 봐 내가 금방 밥이 됐을 거야. Если бы лев увидел бы меня раньше, тогда он бы меня 아예 съел. 올라갈 생각하지 마라. Не думайте о том, что вы пойдете туда. 막 그런 무서운 말을 했어. Очень страшную вещь он услышал. 그리스도인이 이제 올라가 봐. И Пилигрим начинает идти. 근데 정말 말이야 아주 큰 사자가 두 마리가 문 앞에 있어. И действительно, два огромных льва стояли у входа. 그리스도인이 이제 막 도망을 가고 싶었어. И Пилигриму хотелось убежать. 근데 얘가 도망갈 수가 없었습니다. Но он не мог убежать. 그래서 이제 막 도망갈 수도 없고 달려갈 수도 없고 막 아주 곤란했어. Он не мог убежать, но не мог идти вперед также. 근데 문이 열리더니 Но вдруг открылись ворота, 안에 사람이 나왔어. и вышел оттуда человек. 왜 두려워하느냐고. Почему вы боитесь? 사자를 잘 봐라. Посмотрите на льва. 쇠사슬로 뒷 발목을 묶어놨다. Его ноги же связаны железным цепем. 똑바로 오면 사자가 도저히 잡으면 먹을 수 없도록 해놨다. Сделано, чтобы если вы будете прямо, тогда львы не смогут вас 이건 напасть. 사자가 정말 두려워 보이지만 Да, действительно, лев кажется страшным, 그 준비가 다 돼 있는 거거든. но уже все готово. 그래서 우리가 앞에 다진 그 어떤 문제가 있어도 И поэтому неважно, какая проблема стоит перед 내 вами, 안에 말씀이 있고 주님이 있으면 если в моей душе будет Господь Бог Слово, 아무 문제가 안 된다는 거예요. то ничего не может быть проблемой. 그래서 여러분 믿음의 사람들은 Именно поэтому люди веры 어려운 장면만 보지 말고 не должны смотреть только на положение 말씀 проблемы. 주님을 발견하는 것입니다. Надо в Слове обнаружить 주님 Господа. 우리와 함께 계시면 Если Господь будет вместе с 이게 нами, 무슨 문제가 될까요? разве это будет проблемой? 아무 문제도 안 될 줄 믿습니다. Я точно верю, что это не будет проблемой. 여러분도 그렇게 믿습니까? Вы тоже так верите? 예, 감사합니다. Спасибо. 다음 시간에 До 뵙겠습니다. новых встреч.